Здравствуйте, в эфире программа «История башкирских родов». У микрофона Максим Курников. И в этой студии вместе со мной Салават Хамидуллин. Здравствуйте. Здравствуйте. Руководитель автономной некоммерческой организации «Шижаре», автор многотомника «История башкирских родов», по которому мы во многом программу и делаем. Правда, мы делаем некоторые отступления еще в программе для того, чтобы рассказать о том, как жила эта территория, как жили люди здесь, на этой территории, в те времена, о которых мы рассказываем, упоминая об истории рода. Сегодня у нас род Кобау. Кобау. Или Кыбау, по-разному говорят. Или Кубоу. Вот давайте с этнонима и начнем. Что он означает и откуда он взялся? Название этого племени отразилось в топонимии Башкортостана. Если кто был в Иглицком районе или в Буздякском, то, наверное, встречал такие странные названия. Старокубово, Новокубово. В то же время в Буздякском районе Копей-Кубово, Таликей-Кубово, Батырша-Кубово. То есть Куба здесь ни при чем. Куба здесь ни при чем. Кубизм здесь ни при чем. Здесь другой кубизм. Само название Куба стало названием этого этнонима. С тюркских языков Куба – это буланный, светло-желтый переводится, да, или белокурый даже. Значит, Радлов, допустим, переводил это как бледный. В башкирском языке Куба – это светло-желтый, бледно-бурый, каурый, муруги и так далее. В топониме очень много отразилось и в Средней Азии, есть и на Кавказе и так далее, и так далее. В общем-то, ученые пришли к мнению, и, собственно, и мы тоже, что Куба легло в основу кипчакского племени куманов, так называемых. Куманов даже считается, что где-то высказывалось мнение, но с которым, ну, я не знаю, стоит ли соглашаться или нет, что даже название реки Кубань от этого этнонима происходит. Но что такое куманы? Куманы – это название половцев или кипчаков как раз в Европе. Венгры называли еще их кунами, но в остальной Европе куманами называли. Куман, если посмотреть на этот этноним, мы знаем, что в тюркских языках «б» и «м» это всегда чередуется. Там «бурун» – «нос», но в то же время и «мурун» можно сказать, и «бурун» можно сказать. И там «шея» – «муин», можно сказать и «буин». Значит, в агузских языках обычно через «б» говорится. Поэтому «куман» и «кубан» – это одно и то же. Вот. А что такое «н» потом добавляется? Суффикс – это вот как объяснял нам венгерский исследователь Немент, это просто вот как бы отыменный суффикс, который добавляется на конце, а все-таки в основе вот этот корень Куба. То есть они светлые? Светлые, да. Они могут быть светлые в смысле одежды, например, у них приняты были одежды такие, или они могут быть светлыми, просто выглядеть, да, так, со светлыми волосами там и так далее. 2 миллиона, на самом деле, причин, почему их могли так называть. Ну, дело в том, что вот я смотрю венгерские фрески, вот у меня в книге Когда есть. они воевали Когда венгры воевали с куманами. Ну, в общем, действительно, хоть нам это кажется какими-то совершенно чужими и далекими событиями, на самом деле это происходило, если не при прямом участии славян, то, по крайней мере, ну вот, да, чью историю мы все знаем, потому что история России, она так построена, что мы в первую очередь учим историю славянских племен. Получается, что это, в общем, параллельные события. Становление российского государства и сражение венгров с половцами, с кипчаками и так далее. Вот, допустим, вот фреска. Король Ласса сражается с кунами. Вот куны бегут. Все, вот смотрите, все рыжеволосые товарищи, значит, отступают. Почему-то вот все отмечали это. Видимо, вот это их название, рыжеволосости и так далее, это был какой-то экзоним, рыжеволосый, потом который стал этнонимом, непонятно. То есть вопросов много. В любом случае, вот это племя, которое было частью так называемой Великой Кумании, да, оно как туда попало, какую роль играло в том государственном образовании, если его можно так называть, которое было? Нет, это государственное образование нельзя назвать. Это все-таки вот Великая степь, так называемое Половецкое поле или Дешти-Кипчак. Вот как сейчас мы понимаем, это просто конгломерат тюркоговорящих народов абсолютно различного происхождения. Там были и какие-то монгольские группы. Они объединялись в основном для военных союзов, Они правильно? вообще не объединялись. Это просто, значит, это вся вот эта огромная Дешти-Кипчак, это просто была совокупность нескольких орд. Вот одна была орда Куманская, она была самая западная. Она находилась как раз вот на реке, значит, Днепр, Днестр и дальше. И поэтому они непосредственно контактировали с европейцами. Поэтому европейцы по названию вот самого ближнего к ним племени вообще все вот эти, значит... Все, кто с востока к ним приходил по степи, они всех так называли. Вот, просто вот именно в данный вот исторический отрезок времени они называли всю совокупность вот этих кочевых тюркских народов от там Дуная до там Иртыша.
Кубара, да, там, и все, это все куманы. Хотя, собственно, куманами была только западная часть. Но это же тоже понятно, как вот, допустим, французы называют немцев. Плюс давайте просто отметим, что домонгольские времена. Домонгольские времена, еще до того, как монголы сюда пришли, да. Поэтому то, что они называют их там светлыми и так далее, в этом нет ничего вообще необычного на самом деле, просто потому, что если это, скорее всего, потомки сарматов, индоевропейского народа, которые были, ну, соответственно, да, вот это просто тюркизированные какие-то, значит, местные там автохтонные люди. Вот как вообще возникает то или иное название народа, которое не совпадает с самоназванием этого народа. Вот мы немцы говорим, но они же себя немцами не называют. Мы просто вот русские прозвали их Хотя немцы. вот мы назвали венгерского историка по фамилии Немец, да? Да, у него «ц» в конце, значит, на самом деле он немец по нашему. Ну, может быть, да. На полном серьезе, так и есть. Вот. А французы как называют немцев? Алеманы. Почему алеманы? Как раз вот потому, что это было одно из германских племен алеманы, которые рядом жили с французами. Вот по ближайшему названию какого-то германского племени они стали называть всех германцев, значит, алеманами, да? Или там поляки швабами, там, или еще как. То есть, ну, никто ведь не называет немцев дойчами, как они сами себя называют. Ну, тут ведь еще просто проблема в том, что германские княжества, так же, как и Башкирия, да, раннего Средневековья, они не были единым государством, и они стали единым государством довольно поздно. Они, мало того, у них вот эти племенные различия, они тоже сохранялись. Очень серьезно, до сих пор существуют, конечно. Баварцы – это одно, там, эти саксонцы – это другое, там, тюринги – это там третье, там, и так далее, и так далее. То есть, можно там бесконечно об этом говорить. Что с ними произошло после того, как туда пришли монголы? Они пытались они воевать. Никуда не влились, они воевали, естественно, там мы знаем, да, всю эту историю, как они воевали, они потерпели от монголов поражение, поскольку на тот момент монгольская армия, она была самой сильной в мире вообще, то есть не было ни одного государства, которое бы не потерпело поражение в борьбе с монголами. Потерпели все поражения. Только одни государства более или менее там оказали сопротивление, кто-то меньше, кто-то больше. Допустим, просто, на самом деле, отдаленность от стартовой точки похода монголов только это могло так или иначе спасти. Вот. Дело в том, что, допустим, даже если взять Польшу, сколько на Польшу, по-вашему, хватило войск монгольских, чтобы сокрушить всю Польшу? Всего лишь один Тумен, 10 тысяч человек, чтобы всю Польшу, значит, разгромить в пух и в прах. На Россию в 4 раза больше ушло, 40 тысяч монгольского, значит, войска. С венграми было сложнее. Половину венгерского войска вот как раз уже составляли вот эти самые куманы, которые уже потерпели... Уже имели опыт. Потерпели поражение в борьбе с монголами, они же массово ушли в Венгрию. Вот эти куманы. И до сих пор, вы знаете, да, 2 области есть в Венгрии. Большая Куншак, малая Куншак. Кун, от слова кун, шак – это область. То есть 2 области, большая и малая Кумания. И до сих пор там живут эти потомки вот этих куманов. Вот. И было знаменитое сражение на реке Шайо, когда 30 тысяч монголов под руководством Батыя сразилось, значит, против 60 тысяч венгров. И был момент, когда венгры начали терпеть поражение, и с большим трудом удалось победить. Поскольку вот половину венгерского войска вот как раз составляли куманы, которые владели тактикой вот этой степной войны, они знали, как монголы воюют, то есть и было сложновато. Но возвращаясь теперь к племени Кабау. Возвращаясь к Кубау, я вот в прошлой программе, помните, мы говорили, что племя Дуван разделилось между собой там на 2, да, крупных анклава. Причем 2 анклава, которые не граничат между собой. Один анклав на северо-востоке в долине реки Айз, другой на запад. Здесь с кубовцами произошло ровно то же самое. Ареал расселения кубовцев – это Иглинский район под Уфой. Вот, буквально вот мы отъедем, все, вот, значит, начинаются эти селения кубовских башкир. Вот. А другой ареал расселения, другой анклав, я их назвал, кстати, в этой книге, Восточно-Кубовский аймак и Западно-Кубовский аймак. И вот и Западно-Кубовский аймак – это территория современного Буздякского района, часть территории, и там небольшая часть Туймазинского района. Как раз вот там деревни Копей Кубова, Казаклар Кубова, Батырша Кубова, Телякей Кубова, Арсланбекова в этом уже в Туймазинском районе. Вот, в общем-то, 5-6 деревень. Небольшой род. Ну, в принципе, да, небольшой род. В общем-то, разделились они вот как бы на 2 аймака. Тоже, вот, видимо, вот исторически кубовцы входили в состав объединения башкирского племени Минг. Мингов, о котором мы говорили. Да, это большое такое племя. И вот они составляли. В составе Мингов было 2 как бы инородных аймака. Вот и кубовцы, собственно, и меркиты. О меркитах мы еще не говорили, но поговорим. И кубовцы. И когда вот в начале 17 века они вошли в состав Московского царства, они начали вот эту общую вотчину делить. И вот с кубовцам сразу отделили земли вот за Уфой, и вот часть, и у них вот отрезали им вот здесь, значит, на западе.
Так образовалось два как бы изолированных друг от друга кубовских аймака. Хотя они, так сказать, составляют, в общем-то, они являются друг другу кровными родственниками. Давайте тогда просто поймем. Вот когда в начале 18 века Рычков писал в топографию оренбургскую, он зафиксировал это как их земли, да? И его не смущало, что они друг от друга далеко? Ну, недалеко, но отделены. Нет, он зафиксировал, но вот западно-кубовский аймак, он как-то он пишет кубовский там, да, аймак, и все. Он не делит там на западный и так далее. Но в источниках мы видим два разных, не разных, а отдельных друг от друга, изолированных друг от друга, значит, анклава расселения кубовских башкир. И вот это интересная такая история. Многие потом кубовцы, западные кубовцы в основном, они начали терять не то, что земли стали терять, но их соседи, под влиянием то ли соседей, то ли чего, в общем-то, они стали переходить в тептярское сословие. Небольшая часть. Допустим, у других башкирских племен это было более массовое. Что такое тептяри, да? Сейчас вот думают, говорят, это вот народ там, и так далее. Так думают многие. Но это не так. Тептяри – это сословие. Даже не сословие. Сначала это была просто какая-то социальная группа, да? Потом уже, когда Башкирия вошла в состав русского государства, получила статус какого-то сословия. Что это такое? Ведь это явление сугубо башкирское. То есть, если где-то существуют тептяри, соответственно, это территория башкирских земель. Потому что тептяри возникли из отношения к башкирской вотчинной земле. Тептяри – это от слова «дафтар». «Дафтар» – тетрадь. Персидское слово, это еще идет с эпохи Золотой Орды. Дептер по-казахски, насколько я помню. Да. Вот. Это, во-первых, это тетрадь. Это были такие, значит, реестры еще в Монгольской империи там, по налогам там, и так далее, и так далее. И вот это перешло на башкирской земле. Что это означало? Вот мы знаем, что башкиры были вотчинники, вот была их вотчинная земля. Первые тептяри, это были сами же башкиры. Это те башкиры, которые обеднели и стали вот у нас есть документы, в книге мы приводим, пишет там: я природный башкирец, не снеся ясачного сбору, перешел там в тептярский оклад. Тептярский оклад, он считался более легким, тебя записывают как бы в какую-то тетрадь, но поскольку ты живешь на вотчинной земле башкир, ты становишься уже, так скажем, зависимым, что ли, от башкир-вотчинников. Хотя ты сам тоже, так сказать, может быть, даже член этой же самой общины. И помогаешь уже им на правах арендаторов уже фактически ты... Но тептяри ведь не только башкиры, да? Это и татары, и мордва, и так... Сначала были башкиры, а потом уже все... Потом где-то в 18 и особенно 19 веке вливаться стали в это сословие там уже другие народы, переселившиеся, значит, с территории Поволжья. Вот. Ну вот сейчас, когда мы говорим про род Кубау, мы говорим о том, что многие перешли? Нет, не многие, но есть. Более массово это было, значит, у других башкирских племен, которые к западу от кубовцев, вот там уже вот на территории Туймазинского района, там это было просто сплошь и рядом. Это все происходило, чтобы нужно понимать, от малоземелья. Сначала, когда земли хватало, вот условно у вас там несколько гектаров земли, и вот вы можете платить башкирские повинности, да, там собрать энное количество меда, добыть энное количество шкурок там пушных зверей и так далее, и так далее. Там ясаки там разные были виды. Но когда у вас на вашей земле ваш род размножился, и вам уже земли мало, а где столько взять ясака? Территории мало, лесов становится все меньше, вырубается же. Пушного зверя нет, все уходит. Куда? Даже когда уже и денежный был ясак, все равно с этой земли уже невозможно было платить. Понимаете? То есть появление тептярей – это, по сути дела, это экономические фиксирование причины. Изменений экономических отношений между... Да, это ухудшение просто. Людей становилось на этой земле больше. Вот этот положенный ясак практически уже невозможно было такому количеству выплачивать вот в полном объеме. И началось вот массовое, значит, перетекание тех же самых, в первую очередь, башкир в это тептярское сословие. Невозможно было. Потому что тептярский оклад, он был более легкий. С другой стороны, они уже становились таким зависимым населением от башкир-вотчинников. Ну, давайте тогда про 18, 19 и 20 век в относительной истории рода Кабау скажем. 18 век такой трагический был. Кстати, вот одним из зачинщиков вот восстания 1735-40-х годов как раз вот был мулла Токчура, по-моему, его звали Токчура, Таликей Кубовской волости. Он находился в Петербурге в 1734 году еще. И вот он каким-то образом, я не знаю даже по каким связям, узнал о Оренбургской экспедиции, что все, значит, которая как раз в 1934 году была и отправлена. написал письмо в Башкирии. В общем-то, и вот письмо его стало отправной точкой для восстания, между прочим. Написал иносказательно, чтобы во всей Башкирии чистую пшеницу, отделяя от куколи и плев, особо хранить, а солому сжечь.
И тут расшифровывать, значит, что это означает, это по его понятию. Может быть, это кодовое какое-то было, естественно, да? это код, естественно. Вот. Рычков расшифровывает. Над находящимися между башкирцами, пришельцами, яко-татарами, чувашами и другими им подобными иметь бы смотрение, и чтобы все 4 лошади, то есть 4 башкирские дороги, там Казанская, Ногайская и так далее, в исправности были, объявляя при том, яко он Токчура в Санкт-Петербурге живучи, уведомился, акибы всеми их землями хотят завладеть, и того бради всеми силами противиться и город Оренбург строить не давать, толкуя, что из того уже им никакой воли не будет. И он возмутительное письмо, упомянутый Келемяк Абыз, получая еще в 1734 году о бунте умышлять начал. То есть первый сигнал подал из Петербурга, вот как раз старшина Таликей Кубовской волости, это как раз вот Буздякский район, деревня сейчас Таликей Кубова. Вот, в дальнейшем в восстании, значит, участвовали, естественно, все в сражении с Вологодским драгунским полком под урочище Зерган. Потом вот, крупную победу, значит, над правительственными войсками одержали вот как раз кубовские башкиры под Уфой, восточно-кубовский аймак с предводителем Тулкучурой Аллагуловым или Алдагуловым, который был кудейц, ну, там в деревне вот в Средний Кубов, так называемый, в 30, вот как написано, который в 30 от Увы верстах был немалый бой. И там был разбит крупный отряд правительственных войск, и там фактически погибло все это уфимское дворянство. Там более 100 дворян было убито в этом сражении. Трагичная, в общем-то, страница в истории. Потом старшина Абдрашид Тикеев, вот деревня Тикеева тоже, вот, когда мы едем по трассе по М5 в Челябинск, деревню Тикеева проезжаем, тоже это как раз Кубовская деревня. Вот там жил кантонный начальник Абдрашид Тикеев, он был начальником 7-го башкирского кантона. Вот, они все были участниками войны 1812 года. Такой был, в общем-то, знаменитый род Тикеевых. Вот, ну, и давайте буквально пару слов о выходцах уже в 20 веке. Да. В 20 веке, да, там досконально всех, как правило, не удается там отыскать. Да. Ну, вот было, вот есть у нас там знаменитый ученый Ауфар Гореев, вот он доктор геолого-минералогических наук, вот деревня Сайранова Туймазинского района. Это вот как раз он, Кубовская деревня, да. Много художников, выходцев из деревни Копей Кубова, почему-то вот они... Ну, вот такие люди. Вот был Расфар Тухватуллин, деревня Арсланбекова, ученый. Я так понимаю, не очень большой, но при этом сыгравший немалую роль в истории Башкортостана род. Они все там ту или иную роль сыграли. А тут интересно само происхождение этого рода. Для меня это ценно было больше всего как вот этнографическая, значит, такая ценность, да. Все-таки это западный, значит, аймак, западно-кубовский аймак. Вот мы связываем и с куманами. И интересно, что вот генетика показала. У них группа G2, J2 это вообще какая-то ближневосточная гаплогруппа, то есть интересная генетика. И G2, в общем-то, Иран, на Иран показывает, то есть какие-то иранские группы, то есть это доказывает их происхождение. А J2, она распространена среди народов Северного Кавказа. Это опять же говорит в пользу того, что вот они долгое время, эти кубовцы, по всей видимости, обитали на Северном Кавказе. Почему и вообще, в общем, да, вместе с как раз теми кипчакскими племенами и кочевали, да, и по всему индоевропейскому степному этому пространству. Вот поэтому вот в этом плане род, хоть он не небольшой, но он очень интересный. И я думаю, что на этом исследования не должны заканчиваться. Кто-нибудь, может быть, даже и мы продолжим двигаться в этом направлении. Я напомню, это была программа «История башкирских родов». В студии был Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации «Шажаре». До свидания. До свидания.